Привет, и я тоже играю в Roblox. И в этом видео, с этого дня я буду снимать теперь Roblox, вот. И сейчас мы играем, вот, какую-то игру, забыл уже как называется. Какой-то запуск, что там, вот. И вот и мой скин, ну, как сказать, он не такой. О, все, игра началась. Да, у меня нет робоксов, так что строго не судите. А, девочка упала. Фиолетовый, опять фиолетовый. Оп. Так, серый, успею. Ага, успел. Угу, я тоже так могу. Так, дальше серый. Оп. Ха, мальчик упал. Желтый. Оп. Так, ну по-любому уже я буду первая. Так, желтый. Главное не прыгать никуда. Ну и вот и все. Я самая первая. Смотрите. Вот и я. Что это? Нажать. О, это за Roblox. У меня нет Roblox. Так, вот и я. На первом месте. Такая вот я. Вот показано. Вот еще я. Вот я. Три меня. Вот я первая, вторая я и третья я. Прикольно. Ладно. А я к вам вернусь, когда уже игра это закончится и новая игра начнется. Ну, в смысле, следующий раунд начнется. Вот и наш заветный раунд начался. А белый. Опа. Yes, успела. Так, дальше оранжевый. Успел. Yes, успела. Девочка впереди меня. Ну ладно, сейчас мы ее обгоним. Опа. Все еще впереди меня. Сейчас я ее обгоню. Ну и где она? А, вот. Розовый. Вот. Опа. Жаль, что девочка не упала. Оранжевый и... Yes. Я же первая. Как? Я же первая. В смысле, это же нечестно. Я же прижала первой. В смысле? Ладно. А вот и следующий раунд. Давай. Синий. Синий. Быстрее. Опа, yes. Опа, фиолетовый. Успей, нет. Yes, успел. Мальчик. Так, зеленый. Ладно, остановимся на этом. Хоть бы он упал. Да, я такая злая. Зеленый. Ага, я упала. Я приду к вам, когда будет следующий раунд. Я к вам пришла, новый раунд еще не начался, но вот сейчас вот. Так, быстрее и белый. Нам выпал белый. Оп. Опять этот мальчик за мной. Зеленый, оп. Ха, упал. Коричневый, оп. Так, сзади пацан. Главное, чтобы он меня не обогнал. Опа. Я достаточно далеко ушла. Оранжевый и оп. Вот так вот. Дальше зеленый. Оп. И yes, я первая. Вот я еще первая. Девочка, завидую, я первая. Так, посмотрим, что здесь у нас. Я не слишком хорошо читаю. Глобальные победы. Угу. А я на каком месте? Так. Походу, я не на каком месте. О, игра началась.
Так, и какой у нас цвет? Синий. Быстрее. Ёп. Так, девочка со мной. Серый, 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 серый. Опа. Так, белый, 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 белый. А, девочка, ага. Вы видели у нее там штаны с Pinkie Pie? Она, походу, фанатка Pinkie Pie. Так, успею. Yes, успела. Первая. Я уже какой раз первая. Так, что у нас здесь подарочки? У меня плюс 7 побед. Так, давайте посмотрим, что здесь есть. А, вот, игра сейчас начнется через 5, 4, ой-ой-ой, 3, 2, 1. Вот, игра началась. Вот, и идем, красный. Красный. Ёп. Оп. Так, серый. Идем как можно дальше. Ай, упала. Когда новый раунд начнется, приду к вам. Вот наша игра начинается через 5, 4, 3, 2 и 1. Все, идем. Так, и какой у нас первый цвет? Это красный. Успею, нет, успею. Yes, успела. Девочка упала. Так, дальше. И зеленый, yes. Розовый. Оп. Так, теперь синий. Синий. Опа. Вот и теперь коричневый. И белый. Вот белый. Вот я, как всегда, первая. Ну, не как всегда, конечно же. Я где-то 3-2 раза проиграла. Ой, второй была. Вот. Опять же 3 меня. Что здесь? Угу. Окей. У меня 11. Что это? Ну и где у меня вид? А, вот. Что это такое? Странно. Ладно. Новая игра началась. Новый уровень. Так, коричневый. Опа, успела. Так, серый. Идем. И yes, успела. И синий. Опа. Красный. Оп. Теперь еще раз красный. Так. Ну вот сейчас я выиграю. Ой, ну я ж говорила. Кто бы сомневался. Так, теперь давай еще новый купим. Еще 13. Жаль. Ладно, давай. Столько еще. Ну все, у меня много уже штучек. Мне нравится мишка. Так милый. Ладно, так. Вот игра начинается. Вот. Посмотрим, что будет сейчас. Кто же выиграет, так сказать. Желтый. Нет, еще бы чуть-чуть. Ладно, ребятки, на этом я с вами прощаюсь. Всем пока. Подписывайтесь на мой канал. Вот. И всем пока-пока.